Всем доброго времени суток. Сегодня хочу показать вам еще один вид костра. Называется костер этот таежный. Сейчас покажу, как его сложить. Я сделаю этот костер в миниатюре, поскольку большой костер складывать не хочу. Он мне не нужен на данный момент. Значит, делается он следующим образом. Я показывал видео под названием «Длинный костер». По сути, это длинный костер. Но сверху на него кладется еще бревно. Значит, состоит он из двух бревен параллельных. Посередине кладем хворост, растопку. Все это дело поджигается. И сверху накрываем бревном, которое потолще. Поскольку эти бревна практически не будут прогорать, а верхнее бревно будет гореть гораздо сильнее, поскольку поток пламени у нас будет идти наверх. Заморачиваться не буду, подожгу туалетную бумагу и перенесу огонь в костер. Ну вот, береста начинает разгораться. Дымок какой пошел. Вообще, когда речь идет о настоящем выживании, то чем проще вы разжигаете костер, добываете пищу, ну и делаете все остальное, тем лучше. Поэтому, если есть возможность разжечь просто костер, сделайте как проще. Если ее нет, то тогда уже придется поизобретать. Ну вот, собственно, растопка разгорелась, начали гореть веточки посередине, и мы кладем большое бревно сверху. Вот он, костер таежный в миниатюре. Ну и, соответственно, чем толще и длиннее будут бревна, тем дольше такой костер будет гореть. Так что это, по сути, длинный костер, но накрытый сверху толстым бревном. Давайте покажу его со всех ракурсов. Вот так вот он выглядит. С другой стороны. Вот непосредственно сбоку вид. Здесь отчетливо видно толщина бревен. Таежный, или как его еще называют, лесной костер, сложить очень просто. Вы сами только что в этом убедились. И в зависимости от размера костра его можно использовать для нужд туриста. Если сделать костер больше, с более объемными бревнами и более длинными, то можно без проблем ночевать около такого костра и использовать его как ночной костер. Надеюсь, вам было интересно. Увидимся на канале. Всем удачи!